Друзья, здорово! Давно не виделись. В этом видео вы увидите финальную часть перевозки продуктов на Зеле 130. Итак, у нас осталось это всего лишь поселок Пертуры. В этом поселке мы выгрузимся и поедем на автобазу. Так вот, мы Корнуку уже проехали. И с ветерком едем в Пертуры. Так вот, мы уже подъезжаем к поселку Пертуры. Вот мы уже к нему приехали. И это очень хорошо. На газоне 3307 стоит. Ну что ж, ребята, едем в гараж, то есть Серпов. А время в игре 7 утра. Так, пока там никто нет. А в 24. Я было 17. Сейчас хотел сказать, если, простите, вас извиняюсь за то, что я так долго не выпускал видео. Вы оказали, где учеба у меня, я уже в 5 классе. Много домашки. Но скоро уже осталось 2 недели до окончания первой четверти. Я буду выпускать видео там часто. Так осенние каникулы будут длиться довольно долговато. Мне не знаю, там 10. Я там, если повзать, буду выпускать не одно видео в день, а 2-3 видео. Может даже 4. Но я не знаю, как получится. На копейки. Едет куда-то. Мне показалось, что сейчас дождь пойдет. Нафига я поворот не включил? Хотя нет, я не включил. На газончике на автовышке поехал куда-то. На буханке. Так вот, мы уже подъехали к автобазе.
Заворачиваем стрелком. Он уже и приехали. Ну вот мы уже и приехали. Задели, конечно же. Ничего страшного. Ну что ж, ребят, видео подошло к концу. В следующем видео я куплю автобус по 42:30, сколько 1-1, мы проедем на этом автобусе по маршруту. А по какому, подумал. Ну так, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал Ярик Геймер. Ну, с вами был Ярослав, и всем пока-пока!